Ему стучит к нему какой-то начальник, военный, врач или юрист. Стучит к нему повышение квалификации, то есть ему придется изучать новые знания, совершенствовать свое мастерство. Стучит к нему обнуление, новая дорога, новая жизнь. Гремит к нему деньги, возможно, премия, помощь какая-то. Возможно, друзья помогут. Также вот молодой человек, возможно, ребенок. И состояние какого-то душевного и финансового кризиса. Дверь открывает поездка, жизненный прорыв. И, возможно, трудности на работе. И также справедливость. На порог ступает перемена. Перемена в жизни, возможно, отдых.